Шо, Клаус? Народ, всем привет. Я Клауса забрал к себе. Он вчера гулял, когда он выходил на улицу, и быстро пришел вечером. Не стал долго гулять. Потому что на улице мороз. Да, Клаус? Веслоушка. Санта лежит на моей постели. О! Медвежонок в спячке. Называется. Клаус. О! Веслоушка. А на улице мороз. Все временно отключаюсь. Да, вот такая, народ, погодка. Холодная. Аж до моего дня рождения, до 14 числа. Будет такой ветер. Продержится. Смотрели мы прогноз. Народ. Вот они. Вот. Елка. Опа. О, Шура. Шурик. Вот. А это вместе с ним этот Верзила, напарник, как из фильма «Операция И». Ту-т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 у. Музыка еще. Та-та-та-та-та-та-та-та-там. Пум-пурум. Все временно отключаюсь. Вот. Ем суп с фрикадельками. Народ. Вкусный супчик. О, вот такой. Обалденный. Там рис, картошка,
зелень, петрушка, лук. Класс. Как этот Верзила в операции «И». Все съел, а Шурик на него с удивлением смотрел. И шашлык съел в этом самом исправительном участке на 15 суток. Когда обед давали. А компот? Ну, смотри, все смотрели этот фильм. Вот так он быстро этот суп навернул. И шашлык весь съел. Шурику даже не оставил. Ни супа, ни шашлыка того. А Шурик только кефир пил с булочкой. И собаку угощал на трубе. Ну, все вы смотрели этот фильм. Легендарный. Советский. Операция «И» и другие приключения Шурика. Гайдаевский. Вообще, Гайдай был мастер. Хороший был режиссер. Так что, народу, такая погодка. Вот чай пью. Вот. Буду прощаться с вами на сегодня. До завтра. Всем огромное спасибо за просмотр. Ставьте лайки обязательно. Для вас это займет пару секунд, а мне важно для продвижения моего канала. Пишите комментарии. Вам не сложно, мне приятно. Кидайте мне донаты на мою карточку Промсвязьбанк. Номер карты укажу под роликом в описании. По этой ссылке можете пройти и посмотреть. Все, всем пока.